Дисклеймер. В данном видео есть скримеры, жуткие звуки, противные эффекты, страшные видео и громкие звуковые эффекты. Просьба убавить звук и не смотреть детям. Спасибо за внимание. Всем перемяу! Я очень сильно извиняюсь, что меня не было 2 года, так как я перешла на другую платформу. Я буду стараться как можно больше выкладывать видео. Вы когда-нибудь слышали крипипасту под названием «Ты слышишь свист?» Или же «Флоус»? Нет? Не слышали? А я хочу поговорить о этой крипипасте. Да, не подтверждено, что оно существует, поэтому я и буду называть это крипипастой. Это существо живет только в Роблоксе, больше нигде. И мы ответим на все 3 самых главных вопроса. Почему она убивает и пугает людей? Кто ее создатель? И когда она была создана? Сейчас вы перед экраном видите несколько подарочков. И все мы будем открывать по очереди. Давайте же откроем первый. Случай со свистом. Что ж, мне кажется, что нужно начать смотреть первую серию, так как видео будет длиться довольно долго, если мы будем просто говорить. Ведь вам же нравится действие и смотреть. Ладно, я начинаю. Ребят, мне уже страшно. Может, мы прекратим смотреть это? Это самый страшный момент из этого видео. Я буду разговаривать с вами, чтобы вам было не так страшно. Честно, это реально самый жуткий момент из всего этого видео. Ладно, там еще будут страшнее моменты. Но все равно я этого очень сильно пугаюсь. Особенно, как он выгибается и приближается к нам. Очень страшно было на этом моменте. Хотелось просто убрать глаза. Здесь почему-то все стало размыто. Я вижу в конце... Ладно, уже ничего не вижу. Просто какую-то картинку. Что это вообще? И у нашего игрока вылетает ошибка. Ух, мы это досмотрели. Для тех, кому было очень страшно, я покажу котика, который танцует. К сожалению, у меня перестал работать YouTube, поэтому мы будем смотреть на YouTube перезаливы. Но там качество будет хуже. Извините, пожалуйста. Итак, мы посмотрели на котика. Давайте же посмотрим, что во второй коробке. Аркфловер. Ребят, хочу сразу вас предупредить, видео не оригинальное. Там чуть-чуть будет по-другому. Еще раз говорю причину, YouTube у меня не работает. Ну ладно. А по сути, оно почти такое же. Начинаем.
Что же я могу сказать по поводу видео? Сам плейс не оригинальный и видео тоже, но звук очень громкий, поэтому плюс за звук. А так не страшно. Ну что ж, я забыла сделать оценки на видео. За прошлое видео я поставлю 5 из 10, а за это видео я поставлю 2 из 10 только из-за звука. Честно, мы все разговариваем, да видео смотрим. Мне кажется, пора уже поотвечать на вопросы. Нет, я не буду сама решать, на какой вопрос нам отвечать. Решит колесо фортуны. Здесь у нас как нужно 3 вопроса. Мы крутим и побеждает, зачем она убивает и пугает людей. И честно, ребята, это должно было быть самым последним вопросом. Ну, я попытаюсь как-то объяснить, чтобы вам не спойлерили следующие. Где-то очень давно, я не скажу когда, он появился на свет, Свист. И создатель не успел его доделать. А это должен был быть типа защитник Роблокса, который всех пугает тех, кто типа читер и так далее. Но его не успели доделать. И потом она решила учиться сама. И вместо того, чтобы защищать Роблокс, она на рандом выбирает людей и пугает их почти до смерти. И походу это существо думает, то, что она защищает Роблокс от читеров, но на самом деле она нападает на беззащитных людей. Мне очень стало интересно, вдруг я неправду говорю, поэтому я пошла искать в интернете информацию. Но как оказалось, такой информации в интернете нет. Я посмотрела на всех сайтах, посмотрела в гугле, где угодно. Я не нашла информации. Походу, мой единственный ответ является правильным, потому что, повторяю, информации я не нашла. И опять же, по чесноку, мне очень-очень лень искать в ютубе перезаливы видео с этим свистом. Поэтому я буду просто пересказывать то, что я видела, так как эти видео я пересматривала несколько раз для того, чтобы вам объяснить ситуацию как учитель. И раз уже видео подходит к концу, я вам отвечу на все последние 2 главных вопроса. Кто его создатель и когда оно было создано? Ответим сначала, когда оно было создано. Примерно в 2013-2014 году нашли выделение свиста. И кто же его создатель? У меня есть маленькое предположение. В 2013-2014 примерно в этой дате умер и Эрик Касл. И как мне кажется, он является создателем, так как даты совпадают. И возможно, есть такая мини-теория. Он не успел его доделать. Возможно, это было его последнее творение, которое он не смог доделать. И походу, оно решило само пытаться защищать Роблокс. Он не успел написать команды для этого существа. Он думал, что все получится идеально и ровно, как он хотел. Но он не успел, так как умер уже сразу, когда начал делать это существо. Итак, наше видео подошло к концу. Очень благодарна вам за то, что вы досмотрели его до конца. А для тех, кто досмотрел видео до конца, напишите, пожалуйста, Кэт. Тогда я вас лайкну. Спасибо большое за просмотр. Всем удачи и всем пока-пока.